Ну, начну, во-первых, нам еще детали непосредственно обвинения, сути дела нам еще пока неизвестны. Но мы оперируем те же самыми данными, которые есть в общем доступе, который уже по средствам массовой информации прошло, что по заявлению компании Нерюнгри Металлик. И я могу вот по этому поводу вот просто вот сказать не по сути дела, а именно по взаимоотношениям, да, могу сказать о том, что община Тяня, село Тяня вообще сотрудничали, скажем так, да, с Нерюнгри Металлик уже, наверное, больше 10 лет. На первом этапе были достаточно сложные вопросы их сотрудничества, взаимодействия, и только лишь твердая позиция Арсентия Прокопьевича Николаева, в те годы он длительное время, вы знаете, он возглавлял, был главой администрации села Тяня. Он добился того, что вот Нерюнгри Металлик тогда заключила соглашение с Алекминским районом, село Тяня и с общиной Тяня, со всеми тремя структурами вот, по социальной поддержке. Ну, тогда вот еще лет 10 тому назад эта речь шла о сумме 3 миллиона, и каждый из этих трех субъектов получали по миллиону в год вот, на поддержку вот, и проведение разных социальных мероприятий в рамках. Миллион Алекминский РУЛУС, 1 миллион село Тяня и 1 миллион община Тяня. Вот. И тогда еще тогда мы приводили вот данное соглашение, приводили как один из примеров успешного такого сотрудничества непосредственно местного населения и промышленной компании. Вот. Однако ситуация потом вот за последние 10 лет начала меняться. С одной стороны, уже были приняты республиканские законы. В частности, был принят ровно 10 лет тому назад, у нас был принят закон об этнологической экспертизе Республики Саха-Якутия. Был потом принят закон о социальной ответственности бизнеса. То есть, где уже были вот эти вот, как должно происходить это сотрудничество, по каким направлениям и так далее. Все уже было более конкретно расписано и так далее. И тогда же мы еще тогда уже ставили вопрос о том, что, наверное, нужно пересматривать условия существующего договора, тем более, что Нерюнгри Металлик, оно расширяло свою деятельность, оно начало осваивать очень крупные такие месторождения, крупные не только в масштабах республики, но это в масштабах даже Российской Федерации, очень крупные золоторудные месторождения, там Таборное, Высокое, Гроз и так далее. Оно начало расширять, но при этом Нерюнгри Металлик отказывалась от проведения этнологической экспертизы и надеялась, что только лишь остаться в рамках действующих тех соглашений. И вот года 3, наверное, тому назад вот эти вот отношения уже перешли в такую достаточно, из, скажем, таких конструктивных, уже стали вот более такие, скажем, спорные отношения. 2 года назад, 2,5 года назад, в феврале 2018 года, в Тяне мы проводили выездное заседание Координационного совета совместно с Советом по вопросам коренных малочисленных народов Севера при главе республики. Это в бытность еще Егора Афанасьевича Борисова главой. Среди рассматриваемых вопросов как раз мы рассматривали в том числе вопрос, как работает Нерюнгри Металлик и насколько у них хорошие отношения или насколько налажено сотрудничество с общиной Тяня, с населением местным, с районом. И уже тогда местное население и община все выступали с претензиями именно к тому, что вот, мало того, что это действующие соглашения касались только месторождений, но они намного расширили свою деятельность, причем больше, даже, наверное, деятельность касалась еще инфраструктурных сооружений, это дорог там, и так далее, все, что касается этого, даже гораздо больше была площадь и так далее. И этим самым очень, особенно оленеводы, выражали свое недовольство. Вот. Ну и вот я просто вот скажу о том, что в прошлом году были общественные слушания, на которых были приняты конкретно вот по реализации действия одного из рудников, на которых местное население требовало проведения экологической экспертизы.
пересмотра соглашений и многих других таких вопросов. Но вот судьбу этого, там соглашения были подписаны, но они были все равно недовольны этой ситуацией. Вот, наверное, так. Ну и скажу так, само задержание Арсентия Прокофьевича связано с очень много вопросов. С одной стороны, это было сделано 10 августа, на следующий день после того, как мы праздновали День коренных народов мира. Когда было объявлено учреждение Дня оленевода, тем более, что Арсентий Прокофьевич, очень уважаемый человек, он возглавляет уже 3 года, возглавляет непосредственно Ассоциацию оленеводов нашей республики. Возмущение, наверное, вызывает, что задержание произошло 10 августа. Это на следующий день после того, как мы праздновали Всемирный день коренных народов. И когда вышел указ главы нашей республики об учреждении Дня оленевода. Это вдвойне вызывает вопрос, хотя потому что Арсентий Прокофьевич у нас уже 4-й год возглавляет Ассоциацию оленеводов нашей республики, пользуется большим уважением, защищает права оленеводов. И вдруг вот именно такое ощущение, что это проведено именно как очень демонстративно, именно в эти дни, что, конечно, вызывает с нашей стороны очень много вопросов. А вы считаете, что коммерческого подкупа не было, что якобы он требовал перечислить ему на личный счет деньги? Я вам скажу вот что. Я не знаю, какие там доказательства. Я еще раз начну с того, вернусь к тому, с чего начал. Мы еще не знаем сути дела вообще, да, сути тех обвинений и так далее. Мы вот слышим просто эти общие слова и так далее. Но я прекрасно знаю Арсентия Прокофьевича. Он человек достаточно простой, он может очень прямо разговаривать с вами, сказать, вот, платите, тогда будем договариваться, все будем так. Может быть, речь шла о том, что он должен платить деньги, раз уж ты соглашаешься. Конечно, пересматривается и так далее. Это, во-первых, это надо понимать, да, это первый момент. И я вообще не исключаю, возможно, каких-то провокаций. Но я еще раз говорю, детали дела мы не в курсе. В чем конкретно там, что это и так далее, мы детали не знаем. Но я знаю, что вот именно за последние годы именно отношения с Неринг Металлик именно у местного населения, у села Тяни очень сильно обострились. Очень было много претензий к ним. И я именно вот считаю, что подоплека этих всех событий именно заключается в этом. И я очень сильно напоминает вот дело, с одной стороны, это вот Сергея Савельевича Никифорова, когда-то он был главой села Ивановского, которого тоже подставили из-за конфликта с золоторудной компанией. И сейчас это тоже так же произошло. Потому что, да, это может быть простая такая провокация, потому что Арсентий Прокофьевич достаточно простой, он постоянно всегда жил там, в Тяне, всегда заботился и всегда вот заботами своего населения, тем более, что в большей степени Тяня это, ну, как сказать, это как единый родственный такой огромный массив, где все живут друг друга, знают, где все друг друга связаны родственными узами. Понятно.